День за днем корреспонденты нашего канала следят за развитием событий в Якутии и за ее пределами. Сегодня мы соберем воедино самые заметные новости. В студии Власий Сергеев. Здравствуйте. Вот основные темы недели. Глава республики Айсен Николаев встретился с активом якутского отделения «Деловой России». В ходе работы были обсуждены перспективы предпринимательства в регионе, налоговая политика и снижение административных барьеров. Восстановление прав обманутых дольщиков, погашение долгов по зарплате. В Якутске подвели итоги деятельности прокуратуры за минувший год. Разгрузка первичного звена здравоохранения. Амбулаторный центр в Якутске с момента начала работы принял более 10 тысяч человек. Тоюк, Олонхо и Осохай в Москве. Якутяне приняли участие в художественно-промышленной выставке «Уникальная Россия». Старт-дан. В Пекине начались 24-е зимние Олимпийские игры. В соревнованиях примет участие хоккеист из Якутии. Глава республики Айсен Николаев в ходе совещания оперативного штаба обозначил задачи на следующую неделю. Так он поручил обеспечить наличие тестов, лекарств и бесперебойную работу первичного звена в районах, особенно в удаленных и труднодоступных поселениях. Также Айсен Николаев обратил внимание на то, что необходимо постоянно контролировать защиту граждан из группы риска и постоянно мониторить ситуацию по обеспечению лекарствами. Тем временем в Якутии продолжается кампания по добровольной вакцинации детей от коронавируса. Какой препарат используют при иммунизации школьников и в чем его отличие от взрослой вакцины, узнавал Евгений Тайтонов. Первую детскую вакцину от коронавируса зарегистрировали в стране в конце прошлого года. Состав препарата «Спутник-М» в точности повторяет взрослую вакцину. Главное отличие лишь в том, что дозировка уменьшена в 5 раз. По словам специалистов, во время испытаний иммунитет после вакцинации «Спутник-М» сформировался более чем у 93% добровольцев. Первые партии детской вакцины начали поступать в регионы в этом месяце, а на прошлой неделе 720 доз дошли и до Якутии. Во Дворце детства первыми иммунизацию прошли дети медиков, работающих в красной зоне. В настоящий момент все ребятишки, которые были провакцинированы в пятницу вечером, мониторятся, чувствуют себя нормально. Ну и, соответственно, мы ждем всех остальных на вакцинальных участках при согласии соответствующих родителей, для того, чтобы дети тоже могли пройти вакцинацию. «Спутник-М» также состоит из 2 компонентов, которые вводятся с интервалом 21 день. Легкое недомогание, невысокая температура. Реакция детского организма на вакцину идентична взрослой, как и противопоказания. Вакцина противопоказана, если у ребенка острые заболевания, обострение хронических заболеваний, аллергические реакции и недавно перенесшие острые заболевания. Они к нам приходят осознанно. Ребенок подготовленный и родители. Некоторые даже говорят, что они уже давно ждут. И вот с утра мы начинаем с 9, и в 8:30 тут уже стояли пациенты, ждали. Добровольная вакцинация детей от 12 до 17 лет началась в пятницу. Иммунизацию на сегодняшний день прошли уже более 30 школьников. Вакцинировать своего ребенка может каждый, предварительно записавшись в поликлинике у педиатра. Пункт иммунизации во Дворце детства работает в будние дни с 9 утра до 16 часов. Евгений Тайтонов, Семен Семенов, Якутск. В Якутске с целью разгрузить первичное звено здравоохранения республики продолжает работать амбулаторный центр на базе Центра спортивной подготовки «Триумф». С момента открытия он принял свыше 10 тысяч человек. В центре работают более 170 медиков, 2 смены с 8 утра до 8 вечера. Для удобства и предотвращения скопления граждан продумана и организована маршрутизация. После заполнения документов и прохождения термометрии люди с признаками ОРВИ в порядке электронной очереди направляются на сдачу ИХ-анализов, а затем в зал ожидания. Уже через 15 минут по результатам анализов их принимают соответствующие специалисты. За первую неделю работы в амбулаторный центр неотложной медицинской помощи с признаками ОРВИ подошло на обследование 10,5 тысяч человек. В среднем в день мы обследуем где-то 1500 человек. Это, конечно, значительно снизило нагрузку на амбулаторное звено, хотя идет очень большой рост вызовов по поликлиникам. Если бы не был организован этот центр, просто был бы коллапс. 32% обратившихся – это люди с признаками ковид, у которых мы диагностировали
28% это ОРВИ, и, к сожалению, 30% это люди без признаков ОРВИ. Развитие медицинских служб – одна из ключевых стратегических задач для Якутии. Поднять на новый уровень оказания помощи пациентам с сердечно-сосудистыми онкологическими заболеваниями и болезнями дыхательных путей, а также обратить внимание на последующую реабилитацию. Такие поручения дал глава республики Айсен Николаев. О том, как сейчас в регионе оказывают помощь в этих сферах здравоохранения и какой рывок в скором будущем совершит Якутия в здравоохранении, смотрите в сюжете Мадины Халиковой. Несмотря на то, что, конечно же, главной задачей здравоохранения в сегодняшних условиях является борьба с ковидом, лечение людей, конечно же, нам надо также и думать и о перспективах развития в целом здравоохранения и специализированных служб Республики Саха-Якутия, в частности, по кардиологии, онкологии и по инфекционной службе. Уже скоро в этих стенах начнут принимать первых пациентов. На передовом высокотехнологичном оборудовании, равному которым нет на всем Дальнем Востоке, приступят к обследованию, операциям и диагностике больных. Чуть больше полугода назад специалисты федеральных компаний приступили к установке современнейшей техники. Ведь важна каждая деталь. Сейчас на финальной стадии пусконаладочные работы. О новообразовании в целом. Но кроме современных технологий и расширения площадей, сейчас важна подготовка высококвалифицированных кадров. На сегодняшний день онкологический диспансер по штатному расписанию укомплектован полностью высококвалифицированными специалистами. Единственное, сейчас проходит подготовка и обучение специалистов в центральных институтах онкологии в вузах нашей России на предстоящий ввод нового здания онкоцентра, где количество сотрудников будет превышать более 1500, то есть в 2 раза увеличится наш штат. Тем не менее, с каждым годом оказание помощи онкобольным в республике растет. Пополняют и материально-техническую базу. За последние годы закупили 2 компьютерных томографа, аппарат МРТ. Проводят специалисты онкодиспансера и лапароскопию. А в успешных операциях на легких занимают лидирующие позиции на Дальнем Востоке. Открылись несколько новых отделений. Это 2 хирургических отделения. Если у нас раньше было отделение общей хирургии, сейчас у нас и торакоабдоминальная хирургия, где проводятся на сегодняшний день очень высокотехнологичные оперативные вмешательства. Далее, значит, расширили отделение химиотерапии, так называемой противоопухолевой лекарственной терапии. Если это отделение, оно было на 40 коек, на сегодняшний день отделение существует на 80 коек. Особенно востребована сейчас, в период пандемии, пульмонологическая помощь. И большой объем задач предстоит решить в развитии инфекционной службы, так как в регионе нет взрослой профильной больницы, а лечат пациентов на базе Якутской республиканской. Только 7% коек боксированы и предназначены для госпитализации. Наша больница с самого начала пандемии перепрофилировалась и оказывает помощь больным с тяжелой коронавирусной инфекцией, осложненной пневмониями. К нам госпитализируются со всех поликлиник города Якутска, плюс и со всей республики доставляется санавиацией тоже тяжелые пациенты. Оборудование у нас, конечно, все с самого начала было полностью укомплектовано, как положено. И все же для улучшения работы инфекционных служб необходимо создание головного учреждения профильной больницы. И чтобы решить эту задачу, уже разработали проект. Он проходит экспертизу. Глава Якутии поручил после получения документов подать заявку на финансирование строительства из федеральной казны, чтобы начать возведение здания уже в 2023 году. И если это задачи будущего, то вот реализация в настоящем времени. Здесь мы будем выполнять эндоваскулярные операции. Возможности этого аппарата у нас 2D, 3D в качестве, а также вот со всех позиций мы будем выполнять эти визуализацию данных патологий. То есть это самое последнее у нас оборудование. Да. Новее этого оборудования нету в стране, да, и, соответственно, мы должны наших специалистов немножко доподготовить для того, чтобы дообучить, чтобы они могли полностью использовать возможности такого современного комплекса. Уже почти готовый головной кардиососудистый центр в Якутске. В планах в апреле запустить его в работу. На передовом высокотехнологичном оборудовании, равном которому нет на всем Дальнем Востоке, приступят к обследованию, операциям и диагностике больных. Чуть больше полугода назад специалисты федеральных компаний приступили к установке современнейшей техники. Ведь каждая деталь сейчас на финальной стадии пусконаладочные работы. Мы монтируем здесь операционные чистые помещения, системы чистой вентиляции и систему телемедицины. Это крайне современная на самом деле система, которая позволяет хирургу
получать, во-первых, помощь, если ему необходимо проконсультироваться с какими-то специалистами, которые находятся в любом конце планеты. И сами помещения, которые мы здесь собираем, они считаются золотым стандартом по всей планете. Здесь будут проводить операции, которых вовсе никогда не делали в ближайших регионах. Якутия станет центром по оказанию качественной помощи в кардиологии в Дальневосточном округе. Кардиососудистый центр оснащен самым современным технологическим оборудованием, которого нет на всем Дальнем Востоке. Вот, например, этот компьютерный томограф без сильной рентген-нагрузки дает результат буквально за 2-3 секунды. А тот лаборант, который будет работать с ним, может снять такой планшет и пользоваться им уже в руках. Ну а также может набирать всю информацию здесь. А работать в этом кардиососудистом центре будут более 1000 специалистов, от нейрохирургов до терапевтов. Построить такой объект удалось при содействии федеральных властей. Из государственной казны выделили средства для софинансирования и буквально за 2 года возвели этот современный комплекс. Сам центр площадью 15,5 тысяч квадратных метров, 8 этажей. Примерно половина его стоимости – это оборудование, оснащение. То есть это те системы, которые на сегодняшний момент являются уникальными для Якутии. Я говорю про инженерные системы, я говорю про оснащение медицинскими газами, про вентиляционное оборудование. Здесь целый этаж вентиляционный. И, конечно, здесь это очень взыскательно подошли, внимательно к качеству воздуха, к качеству подготовки воды. И вот эти системы, конечно, не на виду находятся, но это, что называется, самые важные для обеспечения деятельности такого уровня медицинского объекта. Все эти важные объекты кардио, онко и инфекционной службы и реализация программы в борьбе с такими заболеваниями входят в 10-летнюю стратегию развития здравоохранения и находятся в центре внимания руководства региона. Перед нами стоят, конечно, очень серьезные национальные цели для увеличения продолжительности жизни, здоровой жизни наших земляков. И, конечно же, по развитию наших служб, таких как кардионеврологическая служба, онкологическая служба, инфекционная служба, стоят очень серьезные задачи перед нами, перед здравоохранением, потому что те объекты, которые уже сдаются, это кардиологический и через год уже онкологический центр. Конечно, мы понимаем, что это очень серьезное направление, поскольку и онкология, и кардио являются лидерами в структуре смертности. Ранняя диагностика, высококлассное лечение, профессиональная и такая необходимая реабилитация пациентов – вот на чем делают упор специалисты. И Якутия вполне может стать центром Дальнего Востока по борьбе с самыми сложными заболеваниями. Мадина Халикова, Владимир Павлов, Якутия. День за днем. К другим темам. Не тонут, так горят. Дома микрорайона Северный в городе Ленске, построенные как временное жилье сроком на 5 лет, давно пришли в негодность для проживания. Совсем недавно мы рассказывали о регулярно выходящих грунтовых водах, размывающих фундамент дома по проспекту Строителей. Прошлой ночью еще один дом в этом микрорайоне выгорел почти полностью. На месте событий побывала наш корреспондент Анна Кожевникова. Восстановлению не подлежит. Прошлой ночью в городе Ленске дом номер 16 по улице Омская в микрорайоне Северном загорелся. Пожар начался с квартиры номер 8 на 2-м этаже. А хозяин до сих пор не в курсе произошедшего. Остались без крыши над головой и без теплого угла в прямом смысле этих выражений. Среди ночи, оказавшись на улице, деревянный 8-квартирный дом всполохнул как свечка. Огонь по межквартирным перекрытиям молниеносно спустился на 1-й этаж. Выгорели полностью 2 квартиры, номер 8 и номер 3. В 7-й в полу зияет дыра. Передвигаться по 2-му этажу опасно. Жители словно родились в счастливой рубашке. Никто не пострадал, но все имущество утрачено. Сигнал поступил в 1 час 37 минут. Для пожара были привлечены, для натушения пожара были привлечены пожарно-спасательные части номер 1 и номер 2. Были привлечены 4 единицы техники и 20 человек личного состава. В ходе тушения пожара были эвакуированы 5 человек, 2 из которых детей. Пожар ликвидировали в 3 часа 58 минут. В настоящее время проводится проверка в соответствии с Уголовно-процессуальным кодексом. Пока причины пожара не определены, но невооруженным взглядом понятно, что дом восстановлению не подлежит. Все, что не сгорело, залито водой. Отопление, электроэнергия, водоснабжение отключены. А мародеры уже успели вскрыть менее пострадавшие квартиры, невзирая на беду, настигшую погорельцев. Теперь они ждут заключения экспертной комиссии, которая произведет оценку ущерба, согласно чему можно будет признать дом аварийным, о чем сообщил по телефону замглавы города. На сегодняшний день, я говорю, принято решение обследования этого дома, произвести обследование. И
И по заключению обследования будет принято уже окончательное решение по этому дому. На сегодняшний день он не значится аварийным, то есть он не признан аварийным, но вот до пожара я имею в виду. Там две муниципальные квартиры, значит муниципалитет может принять сам решение по обследованию этого дома. Все дома микрорайона Северный были построены после наводнения 2001 года как временное жилье сроком на 5 лет. И не мудрено, что сегодня они то горят, то тонут в грунтовых водах или канализации. Большинство из них непригодны для проживания, но в программу переселения вошли единицы. Наш телеканал не раз рассказывал о бедах, которые сопровождают жителей микрорайона Северный. Мы будем продолжать держать в курсе событий зрителей о дальнейшем развитии судеб этих многострадальных домов и их жильцов. Анна Кожевникова, Виталий Андреев, Ленск. Тем временем в Алданском районе воспламенился резервуар ГСМ на одном из топливно-заправочных предприятий. Но загорелся он по легенде. Алданские пожарные провели плановые тактические учения. Подробнее в следующем сюжете. Быстрота реагирования и слаженность действий – вот главные помощники спасателей на пожаре. Четко оценить обстановку и довести до автоматизма действия расчетов позволяют учения, которые практически проводятся раз в месяц. На этот раз задача была непростой. По легенде, горел резервуар с топливом. По замыслу учений произошло разгерметизация и воспламенение второго резервуара со вскрытием и возгоранием. Одинаковых ситуаций не бывает, особенно когда пожару присваивается высшая категория. На учениях отрабатывают сразу несколько версий развития событий, чтобы в реальной ситуации опережать замыслы огня. У каждого пожара свои особенности, и развитие пожара невозможно предугадать. Он может быть очень различный. Как бы не первый год мы проводим такие учения. В принципе, у нас показатели хорошие. Тушение техногенных пожаров занимает достаточно длительное время, от 4 и более часов. Параллельно идут работы по тушению объектов и отсечению от огня близлежащих. Тактика тушения – не допустить дальнейшего распространения пожара на соседние резервуары, не допустить розлива нефтепродуктов в обвалование и последующая его ликвидация в объеме, который он принял на момент прибытия пожарных подразделений. Итоги плановых учений еще предстоит оценить, но очевидно одно. Такие мероприятия позволяют поддерживать на высоком уровне готовность гарнизона пожарной охраны к тушению пожаров. Руслан Павлов, Георгий Баранов, Александр Лукин, Алдан. Сейчас мы прервемся на короткую рекламную паузу. Оставайтесь с нами. Вы смотрите итоговую программу «День за днем». Идем далее. С 1 февраля вступил в силу закон о минимальном гарантированном доходе должников. Согласно нему, на зарплату и другие доходы, равные прожиточному минимуму трудоспособного населения, в целом по стране не может быть обращено взыскание по исполнительным документам. Должнику нужно будет только подать в службу судебных приставов заявление с реквизитами банковского счета. Ограничение не распространяется на взыскание алиментов, возмещение причиненного преступлением ущерба и нанесение здоровью вреда, компенсацию морального вреда и вреда в связи со смертью кормильца, уплату административных и судебных штрафов, назначенных в качестве меры уголовно-правового характера. Изменения с 1 февраля вступили и в мерах социальной поддержки, которые предоставляет Пенсионный фонд Российской Федерации. Они были проиндексированы на 8,4%. Коэффициент индексации утвержден с учетом инфляции по итогам минувшего года. Так, материнский капитал на первого ребенка был увеличен на 40 646 рублей. Теперь составляет 524 527 рублей. Также на 8,4% проиндексирована ежемесячная выплата инвалидам, ветеранам, героям Советского и Союза и России и другим категориям льготников. Перспективы развития предпринимательства в республике, налоговая политика, снижение административных барьеров. Эти и другие темы стали ключевыми в обсуждении на встрече актива Якутского отделения деловой России и главы республики Айсена Николаева. Все подробности в сюжете Мадины Халиковой. Несмотря на эпидобстановку, которая влияет на все сферы жизни, в том числе на бизнес, якутские предприниматели активно развивают себя в разных отраслях. Многие выходят из тени, регистрируют себя как самозанятые, пополняя рынок МСП. Снижается и административное давление, что констатируют сами собственники бизнеса. К сожалению, конечно же,
ковид крайне нам всем мешает. Вот, это, безусловно, тяжелейшая проблема сегодняшнего дня. Хотя все-таки при всем при этом, я еще раз хочу подчеркнуть, что как только возможность реальная появится, мы, конечно, вот те меры, которые у нас сегодня еще есть, ограничительные, будем их ослаблять. Перспективы развития бизнеса, вопросы налоговой политики, снижение административного барьера. Эти темы подняли на рабочем совещании под руководством главы республики Айсена Николаева с активом якутского отделения деловой России. Так, Якутия вошла в 30-ку субъектов страны, где с этого года начнется внедрение регионального инвестиционного стандарта, и общественная организация будет вовлечена в эту работу. Айсен Сергеевич дал поручение предпринимателям деловой России рассмотреть и участвовать в формировании инвестиционного стандарта в нашем регионе. Предпринимателям удалось высказать наболевшие вопросы и получить системные решения. Также во время встречи прозвучали актуальные вопросы, касающиеся взаимодействия координационно-совещательных органов по предпринимательству в республике и муниципалитетах, системы государственных гарантий для жителей Крайнего Севера, которая создает большую нагрузку на бизнес, организации маркировки товаров в труднодоступных и отдаленных местностях. Естественно, получив некоторые рекомендации, некоторые предпосылки по развитию в дальнейшем своего бизнеса, нами были восприняты эти меры очень даже положительно. В частности, это меры по обеспечению отдаленных районов спутниковым интернетом. Ведь для малонаселенных пунктов вопрос рентабельности частных провайдеров – одна из главных проблем. У нас сегодня очень остро стоит вопрос маркировки. Это честный знак, система информационной эгоиз и другие обязательные системы, требующие от предпринимателей оперативных вводов данных и выводов. Соответственно, очень важный вопрос – это вопрос интернета. Да, мы по республике видим, как очень динамично строятся оптоволоконные линии, но есть труднодоступные, есть отдаленные территории. Это вопрос спутникового интернета. И здесь может быть полезным пример Чукотки, где для этих целей идет вовлечение федерального центра и получение государственного субсидирования для отдаленных малонаселенных пунктов. Мадина Халикова, Георгий Григорьев, Якутск. В продолжение темы поддержать начинающих предпринимателей в Якутии возможно. 16 бизнес-инкубаторов организованы по всей республике, в том числе и в Ленском районе. С этого года в Ленске появилась возможность дистанционно стать резидентом колыбели молодых предпринимателей. Все детали в следующем сюжете. Пока ученик Евгения Комарицына на гитаре знает несколько аккордов, те, что позволяют сыграть кузнечика. Но впереди композиции куда сложнее. Обучать игре на музыкальных инструментах – увлечение ленчанина. Чтобы на нем еще и заработать, мужчина арендовал помещение. Почти год назад обустроил кабинет под студию в бизнес-инкубаторе. Все очень заинтересованы. Вот Галина Алексеевна, директор, ее заместитель Степан. Они всегда стараются как-то помочь, посоветовать, как лучше вести бизнес, какие дела, на какие дела обратить внимание в первую очередь. В общем, поддержка и недорогое помещение. Бизнес-инкубаторы созданы, чтобы поддержать начинающих предпринимателей. Помимо льготной аренды, резиденты получают и юридическую помощь в ведении бизнеса, и обучение финансовой грамотности, и возможность участвовать в тренингах и семинарах с опытными коллегами. Для того, чтобы стать резидентом бизнес-инкубатора, необходимо огромное желание и главная идея, которую вы хотите реализовать. Помимо этого, вам необходимо быть зарегистрированным в качестве ИП, ООО или самозанятым. Также необходимо заполнить заявку и предоставить бизнес-план на 3 года. Именно столько занимает процесс инкубации. Спектр предпринимательской деятельности в бизнес-инкубаторе широкий. От предоставления услуг до производства. Начинающий предприниматель Татьяна Филиппова – одна из новых резидентов. Выращивает микрозелень. Я мониторю общий рынок, и смотрю, что микрозелень пользуется высокой популярностью, поэтому тоже я решила попробовать себя в этом деле. Когда у меня возникают трудности в ведении бизнеса в части документации, я всегда обращаюсь к сотрудникам, которые меня курируют. Помимо поддержки бизнес-инкубатора в России с 1 февраля этого года создадут цифровую платформу МСП. Цель – поддержка самозанятых, малого и среднего бизнеса. Постановление подписал Михаил Мишустин. Платформа соберет всю информацию о мерах поддержки бизнеса. Юлия Золотарева, Валентина Фирстова, Анастасия Белокреницкая, телеканал «Алмазный край».
Деятельность угледобывающей компании «Колмар» напрямую связана с развитием Нерингринского района и социальным благополучием его жителей. Об этом заявил глава Якутии Айсен Николаев. Он отметил, что с появлением «Колмара» впервые за 15 лет остановлен отток населения из района, где сегодня четко видна положительная динамика по численности населения. Минувший год стал успешным для компании. Так, «Колмар» нарастил объемы добычи угля с 6,5 до 11 миллионов тонн. В этом году компания планирует увеличить объемы до 15 миллионов тонн. Перейдем к другим полезным ископаемым. На минувшей неделе свой профессиональный праздник отметили ювелиры. Мастера, работающие с драгоценными камнями и металлами. Алроса и ювелирное дело неразрывно связаны друг с другом. Компания по своей сути уникальна. Не только добывает алмазы, но и создает украшения. В Смоленске у алмазной компании есть ювелирное производство. Как в ювелирной группе «Алроса» из кристаллов создаются изделия, смотрите в следующем материале. Мало кто может понять, что это непонятная на вид штучка лилового цвета – будущий браслет с бриллиантами. На начальном этапе все украшения – пластиковый макет. Создание украшений начинается с эскиза на бумаге. Художник рисует руками, далее в компьютерной программе расчеты правит 3D-архитектор. Он учитывает толщину металла и расстановку камней. После специалисты переводят украшения сначала в пластик через принтер. Ну, естественно, все это будет в золоте, в белом. Здесь вот видны посадочные места под камни. Камней много, все воздушное, ажурное. А уже потом литье в золото. Далее ювелиры закрепляют камни, полируют и радируют изделия. После украшения попадают на прилавки салонов. Ювелирная группа «Алроса» находится в Смоленске. Юг – это предприятие полного цикла. Украшения с бриллиантами создаются здесь с нуля, от идеи до конечного продукта. Каждое ювелирное изделие уникально, выполняется вручную и проходит многоступенчатый контроль качества. Наша компания относится к этому очень серьезно, и каждая новая коллекция, каждое новое изделие тщательно подготавливается. В итоге мы имеем уникальный готовый продукт, который полностью удовлетворяет всех, скажем, заинтересованных и причастных к этому процессу. На создание коллекции в ювелирной группе «Алроса» может уйти полгода, а то и больше. Специалисты изучают тренды, модные тенденции рынка. Самое главное украшение – придумать дизайн и воплотить его в жизнь. Это самая главная задача для ювелира. Чтобы это было и красиво, и технологично, ну и самое главное – нравилось покупателю. В ювелирной группе «Алроса» в основном производят изделия премиум-сегмента с дорогими крупными якутскими бриллиантами всевозможных огранок и цветов. Это украшения, каждое из которых неповторимо и уникально. А приобрести их можно в фирменных магазинах «Бриллианты Алроса» в Москве, Санкт-Петербурге, Смоленске, Воронеже и Курске. Также на официальном сайте. Анна Винокурова, Петр Шабагоров, телеканал «Алмазный край». Мы прерываемся на короткую рекламную паузу. Не переключайтесь. Вы смотрите итоговую программу «День за днем». Идем далее. Подвели итоги прошедшего и наметили планы на новый 2020 год. Сегодня в Якутске прошло расширенное совещание коллегии прокуратуры под руководством начальника управления Генеральной прокуратуры на Дальнем Востоке Андрея Мандахонова. Надзорный орган отметил восстановление прав обманутых дольщиков и погашение долгов по зарплате на более чем 806 миллионов рублей. Приоритетными остаются вопросы защиты прав детей. Так, дополнительно выделено более 100 миллионов на жилье сиротам. Кроме того, республиканской прокуратуре в этом году поручено обеспечить решение социальных вопросов, усилить надзор за безопасностью на производствах, травматизму и занятости населения. Также на коллегии выступил глава республики Айсен Николаев. Он отметил, что благодаря взаимодействию правительства и прокуратуры решается множество задач, связанных как со здравоохранением, так и защитой прав предпринимателей и борьбе с лесными пожарами. В результате совместной с регионом и с Минприроды России работы, а также с учетом ранее внесенного в Рослесхоз представления на 2022 год региону увеличено финансирование с федерального бюджета на охрану лесов от пожаров в размере более 1,6 миллиарда рублей.
что требует организации системного надзора за их целевым расходованием при подготовке пожара в опасном периоде. У нас увеличивается уже сейчас численность работников лесопожарных учреждений, создаются 4 новых авиаотделения, аэромобильная группировка при службе спасения республики, приобретается оборудование по искусственному вызыванию осадков, которые будут уже в собственности республиканской авиакомпании «Полярные авиалинии» уже с этого года. Стабилизирован рынок труда республики, и сейчас уже почти 115 тысяч человек заняты в малом бизнесе, что является на самом деле историческим максимумом. И вот как раз выход людей из серого, скажем так, бизнеса, их регистрация активная в виде самозанятых. Тем временем в Южной Якутии участились случаи мошенничества. Всего за месяц наступившего года жертвами преступлений такого характера стали 16 человек. Общая сумма ущерба около 5 миллионов рублей. Как изменилась схема обмана? Подробности в материале Тамары Игнатьевой. По данным полицейских, одной из распространенных схем обмана в последнее время является мошенничество, связанное с заработками на бирже. Потенциальным жертвам предлагают открыть брокерский счет. Так, 56-летний нерингринец, поверив рекламе в соцсети, зашел на сайт компании, которая предлагала заработок на бирже путем инвестиций. В итоге потерпевший перевел на указанные счета лжекомпании 900 тысяч рублей. На такую же уловку попалась и 72-летняя горожанка, которая решила зарегистрироваться на сайте одной крупной компании с целью заработать. Через какое-то время мне позвонили из другой брокерской компании Farm Forward и предложили вкладывать у них, что доход будет до 20% в месяц. Ну и они меня все-таки уговорили. Я постепенно деньги вкладывала. Туда вложила я 505 тысяч уже, но это все деньги, какие у меня были. То, что жертвами мошенников становятся люди преклонного возраста, можно как-то попытаться понять. Но когда им становится человек более активного возраста, как, например, 47-летняя нерингринка, которая самовольно внесла на счет мошенников свои кровные в сумме 198 тысяч рублей, а затем крупную сумму, взятую в кредит. Такое сложно понять. Всего потерпевшая перевела мошенникам более 2 миллионов рублей. Стоит напомнить, что в последнее время участились случаи мошенничества, связанные с различными инвестициями в брокерские компании. Только за январь месяц текущего года зарегистрировано 16 заявлений о мошенничестве. Общий ущерб составил около 5 миллионов рублей. Полиция еще раз предупреждает граждан: не будьте такими доверчивыми. Не стоит открывать брокерский счет по ссылкам, которые присылают по почте. Не торопитесь вкладывать свои либо заемные средства в сомнительные проекты, рекламу которых вы случайно увидели в интернете. Тамара Игнатьева, Захар Головин, Нерингри. К другим темам. 23 района республики обеспечат топливом. Его в объеме более 29 тысяч тонн доставят по автозимникам. Доберутся и до труднодоступных муниципалитетов Севера и Арктики. Основной объем перевозки топлива автотранспортом как раз приходится на февраль и март. Но в Сахаэнерго начали эту работу еще в январе, по мере открытия переправ с нужной грузоподъемностью. Весь транспорт подготовлен к рейсам, проведен ремонт, есть и необходимые запчасти. А водители прошли инструктаж на предмет перевозки опасных грузов. На сегодняшний день в Улусы доставлено порядка 4000 тонн топлива. В феврале мы должны доставить порядка 10 тысяч тонн дизельного топлива, и в марте месяце уже порядка 9,5 тысяч тонн. Ну и уже начиная с конца марта месяца будет происходить постепенное снижение грузоподъемности по автозимникам. Соответственно, у нас на апрель месяц уже приходится чуть меньший объем, порядка 3500 тонн. Перевозки у нас выполняются по всем северным и арктическим районам в зоне деятельности Сахаэнерго. Мост через реку Алдан в Алданском районе планируют возвести к 2030 году. Об этом в ходе традиционного отчета правительства сообщил министр транспорта региона Владимир Сивцев. Он уточнил, что в настоящий момент завершается обоснование инвестиций в соответствии с поручением президента страны Владимира Путина.
В Якутии стартовал год матери, объявленный главой республики Айсеном Николаевым. По мнению руководителя региона, этот год должен расширить возможности для самореализации якутянок. И правительству поручено принять решения по наиболее острым вопросам для многодетных и приемных семей, по сохранению здоровья матерей, по их занятости и профессиональной востребованности. В течение 3 лет в Якутске будет построен Центр социальной помощи семье и детям. Напомним, в юбилейном для республики 2022 году в Якутии введен целевой капитал «Дети столетия». С начала года родились уже более 700 маленьких якутян. Их семьи получили выплаты в размере 100 тысяч рублей. А в Мегино-Кангаласском Улусе указом главы района Николая Старостина 22 год дополнительно объявлен годом семьи. В селе Битейдяха семья Прокопьевых воспитывает 4 детей. Тему продолжат наши коллеги. Üçügey iyem istimmişere. Üçügey küverege toyuga. Üçügey iyem намын рета. Большая дружная семья Прокопьевых живут и работают в селе Бютейдях. Мама Нюргена Семеновна занимается выпечкой, открыла свой семейный бизнес. Сейчас сидит по уходу за младшим сыном, которому 8 месяцев. Отец семейства Афанасий Юрьевич предоставляет услуги по распиловке мяса в селе. Как сельская семья мы работаем каждый год на сенокосе, заготавливаем дрова, лед. С нашими родными мы содержим крупный рогатый скот. Также у нас есть лошади. А летом разводим свиней и кур, чтобы дети были заняты работой. В 2017 году на республиканском конкурсе сельских семей мы стали победителями и получили премию главы нашей республики. Я как хозяйка пеку торты, пиццы. Таким образом мы приносим дополнительный доход в нашу семью. Старшие дети активно занимаются спортом, помогают родителям по хозяйству. Увлекаюсь футболом. Летом с родными работаю на сенокосе. Зимой заготавливаем дрова. Лед. Вместе с отцом оказываем услуги распиловки мяса. Я в семье старшая дочь. Занимаюсь настольным теннисом. В будущем хочу заниматься теннисом профессионально. Люблю готовить с мамой. Помогаю маме по хозяйству. Семья имеет небольшое подсобное хозяйство. Нюргена Семеновна сама любит иногда присматривать за хозяйством. Мы очень рады, что в нашей республике объявлен годом матери, а в Улусе год семьи. Таким образом, еще больше будет оказываться помощь молодым семьям, родителям. Мы хотим пожелать всем семьям нашей большой республики самое главное – здоровье, счастье и благополучие. Вот так дружно и весело молодая семья проживает в сельской местности, работают, развиваются. А мама, в свою очередь, радует своей теплотой, заботой и любовью. Гульнара Аммосова, Мегино-Кангаласский Улус. Минтруд России будет повышать конкурентоспособность выпускников вузов. Для этого была разработана программа содействия занятости молодежи до 2030 года. Программа коснется более 5 миллионов человек. Предполагается, что работодатели получат субсидии за трудоустройство молодых людей, которым по тем или иным причинам сложно найти работу. На реализацию программы в текущем году направят почти 10 миллиардов рублей. Ребенку для полного и гармоничного развития его личности необходимо расти в семейном окружении, в атмосфере счастья, любви и понимания. В Нюрбинском районе всего на учете отдела опеки и попечительства состоит 110 детей-сирот и детей, оставшихся без попечения родителей. Из них 32 ребенка воспитываются в 9 приемных семьях. Семья Васильевых в селе Хаты воспитывает 9 детей. О большой и дружной семье в следующем сюжете. Мегежекский наследник является самым отдаленным населенным пунктом в Нюрбинском районе. Здесь проживают многодетная приемная семья Васильевых. У Ирины и Алексея Васильевых 4 кровных и 9 приемных детей. Первого приемного ребенка они взяли на воспитание в 2012 году. Нынче у заботливых родителей 9 приемных детей. Самого младшего, полуторагодовалого Сашу, они взяли на воспитание по просьбе старших его братьев, которые тоже воспитываются у них. В 2019 году мы взяли
двойняшек. С этого началось. Теперь у нас 9 приемных детей. У каждого ребенка была своя тяжелая судьба, но для нас они самые близкие, родные, любимые. Детей надо растить в любви и не разделять на кровных и приемных. Они просто наши дети, так говорят Ирина и Алексей. И вправду, смотря на заботливых родителей и радостных детей, не сомневаешься в искренности этих слов. Дружная большая семья и в работе, и в досуге всегда вместе. Гурьбой выполняют любую работу и по дому, и по хозяйству. У Васильевых большое хозяйство, где содержится 25 голов скотов, имеются лошади, свиньи и куры. У нас традиция есть. Все делать вместе. Старшие делают, а младшие смотрят. Поэтому у нас всегда взаимовыручка, взаимопомощь. Это правило нашей жизни, нашего дома. У каждого ребенка есть хобби. Многодетная семья Васильевых, воспитывающая нынче 9 приемных детей, это большая дружная семья, где нет никакого разделения детей на своих и чужих, а все родненькие. Кюней Антонова, Эдуард Васильев, НВК Саха, Нюрба. Мы прерываемся на короткую рекламную паузу. Оставайтесь с нами. Вы смотрите итоговую программу «День за днем». Идем далее. Специальные показы якутского фильма «Нюча» состоятся в марте в 5 городах России. Так, картину покажут 4 марта в Новосибирске, затем 7 числа в Санкт-Петербурге. В Якутске фильм смогут увидеть уже 10 марта. 2 днями позднее в Москве, а 13 числа показ пройдет в Екатеринбурге. Прокат по всей стране начнется 17 марта. Напомним, фильм о жизни якутской семьи и каторжника стал номинантом национальной премии киноведов и кинокритиков «Белый слон» в номинации «Лучший фильм». Имена победителей станут известны 6 февраля. Свою деятельность в условиях ограничений продолжают и театры республики. Так, Театр оперы и балета запустил проект под названием «Якутия. Классика. Современность». Цикл концертов посвятили столетию Якутской ССР. На первом концерте побывала наша съемочная группа. Непривычно пустые ложи и портеры. Несмотря на это, артисты театра оперы и балета волнуются, как при полном зале. Первый концерт проекта «Якутия. Классика. Современность» проходит в онлайн-формате. То есть насладиться концертной программой теперь могут все жители республики. Достаточно купить билет на сайте и там же подключиться к концерту. Необходим лишь интернет. Никаких движений не делают. Артистам, солистам очень сложно, потому что они привыкли петь для зрителей. А тут свет в глаза и напряжение есть такое у солистов. Специфика есть. Основной упор делаем на звук и на свет. В течение года в концертах прозвучат лучшие якутские песни, по-настоящему вечные произведения народа Цаха. Каждая программа будет посвящена определенному направлению и временной вехе. Несмотря на то, что сегодня в республике действуют ограничительные меры, мы решили работать онлайн, потому что для нас очень важно, чтобы наша труппа, наши артисты были в форме, и чтобы наш зритель мог насладиться нашим творчеством театра оперы и балета в режиме онлайн. Поэтому мы ждем всех зрителей на наши спектакли и концерты в онлайн-режиме. Коллектив театра в юбилейный год планирует большие гастроли в городах Урала. Также Международный день танца в апреле состоится уникальное событие. Это мировая премьера балета «Дягилев. Сезоны». А год завершится у артистов на сцене Большого театра. Там планируется грандиозная премьера национальной оперы «Нюргун Потур. Стремительный». Елизавета Васильева, Георгий Григорьев, Якутск.
Банк России 1 февраля выпустил в обращение памятную серебряную трехрублевую монету столетия образования Якутской ССР. Монета диаметром 39 мм имеет более 31 грамма чистого серебра 925-й пробы. На монете изображены мифологические герои якутского национального эпоса Олонхо, Ниргун Ботур и Туяр Мако. Изображение фигур героев выполнено на фоне природного парка Ленские столбы и современных архитектурных объектов Якутска. Вверху расположены герб Якутии и силуэты летящих стерхов и надписи «Республика Саха-Якутия», а внизу на фоне национального орнамента «100 лет». Таюк, Олонхо и Асохай. В Москве прошла презентация Татинского улуса в рамках второй художественно-промышленной выставки «Уникальная Россия». Из Якутии в столицу приехала внушительная делегация. Это 22 мастера народных промыслов и деятели культуры. Подробнее в следующем материале. На главной площадке выставки «Уникальная Россия» в гостином дворе звучали якутские песни, отрывки из Олонхо, зрители угощали северными деликатесами. И по традиции презентация Якутии закончилась, конечно же, нашим традиционным танцем Асохаем, танцем дружбы и объединения. Таким масштабным представлением делегация из Татинского улуса решила отметить сразу несколько юбилеев. Это и 100 лет образования ЯССР, а также 110 лет со дня появления Татинского улуса. И творческим перформансом якутянам удалось удивить москвичей. Очень понравилось, очень необычное. Да, особенно девушка понравилась, которая играла вот на этом вашем и горловое пение. Восторг. И очень вкусная рыба у вас. Очень интересные, очень красивые наряды у вас, обычаи, угощения очень вкусные. И замечательно снят видеофильм с красотами. Все там, и северное сияние, и красивая природа. Ездя по регионам, смотря как презентуют свои регионы, я вот сейчас был впечатлен, как Якутия презентовала себя. То есть это красиво, ярко, интересно, насыщенно, оригинально. То есть я очень люблю Якутию, хочу ее посетить. Вот, надеюсь, в этом году уже будет. На выставку татинцы привезли не только концертные номера, но и работы своих народных мастеров. Их объединили в большую красочную экспозицию, которая привлекала всех посетителей форума. 42 кузнецов и мастериц отправили свои творения. Вот на выставке мы назвали свою выставку «Ис-Ус-Саха». Это декоративное прикладное искусство народа Саха. Представлены все виды работ, начиная от косторезного искусства, заканчивая до конского убранства. Посмотреть на работы татинских мастеров можно еще в течение недели. Также в рамках форума наши земляки проведут мастер-классы по игре на хамусе и бисероплетению. Максим Кардозо, Джор Березкин, Москва. В завершение о спорте. В Пекине стартовали 24-е зимние Олимпийские игры. В программе соревнований представлено 7 видов спорта. Российская команда из-за санкций будет выступать под названием и флагом Олимпийского комитета страны. Ориентир 30 медалей. Таковы ожидания ОКР от выступления россиян в Китае. Знаменосцами российской делегации на церемонии открытия игр стали конькобежка Ольга Фаткулина и хоккеист Вадим Шипачев. На китайских олимпийских аренах мы сможем увидеть уроженца Якутии. В составе мужской хоккейной команды числится Андрей Кузьменко, который постигал азы данного вида спорта на малой родине, а затем перебрался в Москву. Якутянин в числе запасных игроков. Однако его шансы выйти на лед увеличились после того, как сразу 6 игроков нашей команды получили положительный тест на коронавирус после прибытия в Китай. Мужской хоккейный турнир на играх в Пекине стартует 9 февраля. Это была итоговая программа «День за днем». Всего доброго.